весна вступила в Брянский край. Мелкий ручей Летенок, текущий в районе Жуковки. Старый широкий бурлящий поток, собирающий воду из всех лесов, где растаял снег. Вода прямо бурлит и шумит под нами. Небольшая плотина образовалась. Парки, деревья скопились, сделав естественную плотину на пути воды. Вот он, весенний поток. А весь лес, видите, наполнится водой. Снега растаяли, заполнили болотца, впадины. Сейчас вытекаются в этот ручей. Весна идет, весне дорога. Видите, в лесу все пропитано водой. Стающие снега образовали лужи, болотца. Вытекает мелкими ручейками большой. Видите, все залито водой. Снега сошли почти полностью. Вода наполняет теперь все ручьи, впадины, ручейки, речки.